Идемте. Документы со стола возьму на всякий случай. Ага. Ща. Идемте. Андрей взял? Нет. Иди, сходи, возьми. Ща. Все надо брать сразу. Иди беги. Ща. Андрей. Где он? Где он? А, вот он. Давай. На. Иди. Гуляй. Убери скамейку. Когда испытывают, не ставят ее. Понял? Туда. Иди-ка вперед. Ветер пошел. Нехороший. Я вылетел. Ничего себе.
de 20 mam się wieść.
Это мне не нравится. Это мне не нравится. М. Дружок, пирожок. Нет. Разбирать опять. Разбирать. Почему? Ром. Не знаю. Мы бараны с тобой. Да, ладно. Сейчас разберемся, берем. Давай. Ладно, Ром. Греби. Куда? А, Сейчас будем разбирать опять. ладно. Да, Ром, стой. Убери свой телефон, блядь. А я тогда пришел, он у тебя в гараже там все разобрал, ключ сделал. Ладно. Короче, мы сейчас разбираем. Забирали. Вот, сейчас. Ром, А, давай иди сюда. А вот так вот. знаешь, почему он работает? Вы не знаете. Крыльчатки не было просто. Поэтому не работает. Ну, охлаждения не было. Вот. Поэтому не работает. Ну, крыльчатки нет. Вот. Поэтому дядя Миша тоже он ремонтирует. Прокладку забыл принести. Вот. Смотри, сейчас будем вставлять. Крыльчатки там не было внутри. Поэтому нету. Все нормально внутри. Вот. Ладно, пока отключаюсь. Егор, кто ход хотел сказать? Вот. Собрали 20. Собираем. Собираем 20. Папа собирает, наверное. Да. Ножик. Ром. Угу. Ром! Вот, блядь, куда побежал? Вот. Глаза разуй. Сейчас.
Щось питає.
Нет, вроде нормально все. Подымай. Никакого опасного звука я тут не заметил ничего. Все? Никакого опасного. Что скажешь? Нормально все. Значит, нормально, да? Нормально. Иду. Короче, ребят, как вам сказать? Сколько сказать? Это я спрячу телефон, потому что я не могу дальше снимать, потому что у меня там память, поэтому не могу снимать. Я сейчас спрячу телефон, поэтому я заливаю через, поэтому телефон сам себе, и вот, мы сейчас будем. Ребят, ждите. Наступил новый день. Вот. Сосок нормальный. Нет, квадратный говорю. Ну, видать, тоже собрались. Не понял я сейчас, блядь. А, понял. Как включать? На компьютерку одел быстро. Зачем? Весь замерзший стоишь. Давай сжигать. Порвет это, срежешь провода. Тряпочку дай. Короче, вот. Вот сегодня вторник. Вот сейчас доделаем. Мотор будет Миша и все. Еще, конечно, помните. Ты блогер? Губки куда положил? Тут где-то на столе вроде. Да пока может так сделать. Все, убрались. Катиться надо еще. Хуй знает, может оно не работает, что блин оно стоит потом. Да? Все, ставлю.